записать, какой звук в салоне, если будет слышно. Просто не знаю, будет ли слышно. Вот сейчас хорошо слышно ушами. Обороты вот 1,5 и до 2. Она и после 2 слышно, но просто заглушает звук. Да, вот слышно 200. Да и 2200 слышно. Потом... Да, слышно. И на 3000 его слышно. Сейчас посмотрю, что получилось на записи. Я, наверное, говорил, все заглушил. Сейчас помолчу.